В этом разделе давайте рассмотрим строительство каминопечи. Вот. Перед тем, как строить ее, я сделал проект вот такой. Размеры основания каминопечи 1270 на 1020 миллиметров, а высота 2100 миллиметров. Вот, был залит фундамент под эту печь. Вот здесь его видно. На фундамент уложили гидроизоляцию из рубероида и выложен периметр первого ряда, который находится под полом. Фундамент залит ниже уровня чистого пола на 14 сантиметров, так что первые два ряда будут невидимые. Их выкладываю с кирпича похуже. В данном случае это улан-удэнский кирпич, а наружная облицовка печи будет из витебского кирпича. Вот здесь поближе видно рубероид и периметр первого ряда. Здесь уже пошел второй ряд, который тоже находится под полом, выложил периметр его. А вот это уже первый ряд, который будет над полом. Видно, что качество кирпича немного получше. Вот этот кирпич по сравнению с этим, с внутренним. Здесь больше пор. Этот видно, что покачественнее кирпич. Здесь уже выложены каналы нижние и установлены прочистные дверки. Вот эти дверки прочистные. Дверка пошире, чем канал, поэтому здесь вот кирпич пришлось подпиливать. Вот так. И сзади канал тоже, там прочистная дверка установлена. Ну а это поддувальная дверка. Это зольник. Здесь мы видим, что каналы уже перекрыли. Прочистные дверки перекрыты кирпичом вот этим. Вот. И канал перекрыт навешиванием на пол кирпича. Зольник тоже перекрыли, а вот этот канал оставлен для подачи воздуха на дверку. Воздух, проходящий по этому каналу, отбивает горючие газы от дверки, и стекло на дверке меньше коптится. Здесь выложили еще один ряд. Тут уже видно вот эти вот кирпичи положены. Здесь подвертка идет, то есть по этому каналу горячий воздух опускается вниз. Ну и соответственно поэтому тоже здесь симметричный каминопечь. Проходит под подверткой и по этим каналам уже поднимается вверх. Задний канал мы перекрыли. Задний канал служит, чтобы уравнивать давление между этим каналом и этим. Чтобы не возникал перегрев одной из сторон. Нижним каналом, вот этим вот нижним каналом соединили их для выравнивания давления. Здесь видно, что периметр выложен из более качественного кирпича, но по цене он получается в 2 раза дороже, чем вот этот внутренний кирпич. Огнеупорный кирпич выложен пока на сухую, потому что здесь используется другой раствор будет. Я пока кладу на глинопесчаный. Все, периметр на глинопесчаный укладываю. Здесь еще поднял на один ряд. Здесь пока не закладываю, потому что здесь станет дверка топочная, а сюда заложатся подвесы, на которые она крепится. Пока здесь кирпич не кладу. Пока поднимаю заднюю стенку и боковые стенки. Здесь не закладываю. Но здесь я показываю толщину шва. Шов идет 5 мм толщиной. Фасочки сняты у кирпича. Со снятыми фасками шов маленько кажется потолще. Мне больше нравится вид со снятыми фасками, когда шов потолще. Ну, вот здесь мы уже установили топочную дверку. Чтобы установить ее прижали вот доской и придавили кирпичом. Ну и при помощи уровня выставили плоскость, чтобы она была вертикальна. Здесь вот видны подвесы. Нижний подвес уже заложен кирпичом, а вот это базальтовый картон, который оборачивается вокруг дверки. Кладется на полочку.
Он служит для того, чтобы дверка имела возможность расширяться при нагревании и не давить на кирпич. Это вид изнутри печи, как бы со стороны топки. Тоже вот видно базальтовый картон. Вот это подвес, за которым и крепится дверка, вкладку. Ну здесь еще один вид дверки. Здесь дверку уже заложили. Дверку перекрыли кирпичом в замок. Это самое напряженное место обычно у печей над дверкой, чтобы кирпич не выпал. Вот так вот делаем замок. Ну и здесь уже начинаем кладку огнеупорного кирпича на раствор. То есть выложили сначала под, и потом боковые стенки идут на ребро. Здесь я использую термостойкий клей Геркулес. На этом фото видно, что под в этой каминной печи имеет место для установки сюда форм для хлеба или какого-то небольшого противня или чугунка, так как хозяйка попросила, чтобы имелась возможность запекать после прогорания дров в этой каминной печи. Поэтому колосник сделан узким и сдвинут вперед немного. Здесь кирпич подпилен, чтобы ссыпалось. Это то же самое фото, только сверху. Здесь видно вот этот канал, который идет для обдува стеклянной дверки. И тут продолжаем кладку, вот так же как обычно. Вкладываем угловые кирпичи по уровню. Вот последующие потом сюда пойдут. Потом заполняется между ними уже вот это расстояние. То есть выкладываю сначала периметр, потом уже внутреннее заполнение. На этом фото хорошо виден зазор, который делается между шамотным кирпичом и керамическим. Потому что шамотный кирпич здесь в топке нагревается намного сильнее и расширяется сильнее, чем красный. Ну а здесь вот видно вот этот вот базальтовый картон, который ставится впереди. То есть здесь у нас просто оставляется зазор, а здесь он заполнен базальтовым картоном. Здесь тоже видно вот этот базальтовый картон. Вот он идет снизу доверху. На этом ряду огнеупорный кирпич уже ложится плашмя. В том месте, где уже дверку перекрыли. Дальше пойдет заужение топки. Получается, как в камине зуб, только зуб на задней стенке делается, а здесь с двух сторон будет заужение. Но это то же самое, вид сверху. А вот здесь как раз и показан, вот здесь кирпич подрезан под углом. Это тоже делается для того, чтобы создать выше вот этого зуба разрежение. Во-первых, здесь зуб заканчивается, а вот это из керамического кирпича пойдет вот как дымосборник. Вот так будет подниматься. Но здесь он уже ступенчато пойдет перекрываться. Вот так вот перекроется.